Скрещенные руки — это одна из самых распространенных закрытых поз при разговоре. Зачастую мы воспринимаем вот этот жест как защитную реакцию или даже агрессию, а впоследствии и позу сокрытия правды. Однако, знаете ли вы, что на самом деле за этим жестом может стоять желание вернуть себя в зону комфорта? Это не про закрытость, это может быть способ создать себе небольшое физическое уединение. Человек буквально обнимает сам себя таким жестом. А что если ложь — это тоже желание создать себе личное пространство? Сегодня мы заглянем в сущность лжи и рассмотрим ее признаки. Когда мы нервничаем, то волнуется не только наш мозг, но и все наше тело. Даже если человек будет стараться скрыть свои переживания, его выдадут две системы коммуникации — вербальная и невербальная. Вербальное — это все наши слова. Все, что мы говорим, какие предложения строим и какие слова употребляем. Невербальная система — это наше тело. Позы, движения, мимика, громкость голоса, скорость перемещения в пространстве. Все это выдает внутренние переживания. Ложь — это всегда путь к стрессу. Как бы не было тяжело признаться себе, но ложь — это еще всегда и про глубинные причины. За «просто не хочу говорить тебе» это скрывается. Говоря об этой теме, я сталкиваюсь со своими неприятными эмоциями, поэтому выбираю вариант, который тебя и меня устроит. Никогда человек не солжет от нечего делать. Страх последствий правды, зависимость от оценки других, способ выразить себя. Вот почему человек выбирает ложь. От этого появляется и стресс. Неправда часто ощущается как нечто инородное или искусственное внутри нас. Она всегда старается вылезти через тело или слова. За искусственными преградами лжи скрывается истинное отношение к происходящему, которое тоже хочет быть услышанным. Для того, чтобы научиться определять, лжет ли вам человек, необходимо отслеживать его уровень стресса, а также попытки его скрыть. Если вам удастся развить внимательность по читке человека, то поймать его на лжи будет намного проще. Но я напомню, что стресс не всегда является признаком лжи. Всегда смотрите на контекст ситуации и будьте осторожны. Под ложью мы можем понимать многое. Первое, что приходит на ум — ложь — это умышленное сокрытие важной информации, которая является проявлением агрессии в сторону того, кого обманывают. То есть человек понимает, что делает, и это всегда про того, кому лгут. Ложь будто всегда заведомо плохая и исходит только от плохих людей. На деле демонизировать обман не самый верный выбор. Ложь бывает разной. И правда, человек может осознанно лгать другому, чтобы избежать неприятностей. Например, когда муж скрывает измену от жены и врет об этом. Ложь может быть и неосознанной. Такая ложь вызвана не рациональным, а эмоциональным. Маленький ребенок может лгать о разбитой вазе. Как только ваза будет обнаружена мамой, ребенок скажет: «Это сделал не я». Хотя и он, и мама знают, кто разбил вазу. К обману человек приходит по причине того, что сталкивается со своими неприятными эмоциями и сразу выбирает их избежать. Сильные переживания тяжело выразить другому человеку, особенно когда правда может нести отрицательные последствия. Ложь выступает инструментом защиты. Обманщик старается защитить не только себя от последствий лжи, но и от возможных последствий горькой правды. Давайте же обсудим, как найти такого человека. Невербальные сигналы. Вы можете заметить, что человек начинает показывать признаки стресса, потирает лоб, скрещивает руки или даже явно нервничает. Он может начать резко менять положение своего тела, переминаться с ноги на ногу, ему резко захочется почесать на себе все части тела. Его одежда может стать неудобной, и он начнет снимать ее или поправлять. Например, когда ваша коллега рассказывает о том, как она забыла подготовить отчет, но ее руки дрожат, а мимика выдает тревогу. Обратите на это внимание. Невербальные подсказки могут сказать иногда больше, чем слова. Изучать язык тела важно всегда. Не только если хочется узнать, лжет человек или нет. Иногда язык тела может сказать намного больше, чем рот. Обсудим признаки лжи на основе невербальных знаков и мест их проявления. Область лба. Не просто так одними из первых у нас в лбу появляются мимические морщины. Мимика лба может многое сказать об истинных чувствах человека. Когда брови нахмурены, это означает сильную концентрацию, обработку информации в голове. Через выражение бровей можно понять отношение человека к тому, о чем он говорит. Полностью расслабленные брови могут быть хорошим сигналом. Чем спокойнее брови, тем меньше мыслительных процессов происходит в голове. Меньше стресса. Важно отслеживать микромимические выражения, случайное поднятие или нахмуривание области лба. Вот что может выдать лжеца. Брови и лоб могут рассказать вам о том, что прямо сейчас находится в мыслях у человека. Отталкивайтесь от того, что заметите, и ищите другие признаки, о которых поговорим ниже. Не записывайте человека сразу в бан-лист лжецов. Может, он просто слишком много думает на постоянной основе.
Избегание зрительного контакта. Когда человек лжет, ему часто бывает проще смотреть в сторону, чтобы уйти от взгляда. Ложь нередко заставляет людей отводить взгляд, чтобы скрыть свои истинные эмоции. Волнение возникает от долгого зрительного контакта. В психологии глаза являются символом контроля и тревоги. Так, если лжец долго будет смотреть в глаза другому, то он начнет испытывать стресс. Повышение психологического напряжения может привести к раскрытию лжи. Тревога в мимике может быть видна через глаза. В тревожном состоянии глазам свойственно быстро сканировать окружающую среду. Человек может часто моргать, они могут начать чесаться. Это происходит из-за внутреннего страха быть пойманным. Например, представьте себе, как ваш друг врет о том, сколько он потратил на новую игру. Он начинает хмуриться и смотрит в пол, избегая настоящего ответа. Это может быть сигналом, что что-то не так. Губы или область ротовых мышц. Выражением тревоги в мимике может быть движение губ. Человек может начать их кусать, облизывать. Иногда слова могут путаться, человек может начать оговариваться, слюна может начать выделяться в больших количествах или в горле резко пересохнет. Это говорит нам о том, что человек попал в зону дискомфорта. Проблемы могут возникнуть и в области шеи. Обманщик может поперхнуться или постоянно трогать шею. Правда, которую он скрывает, будто встает комом в горле. Образно, конечно, но пуговицу на рубашке он расстегнет. Несогласие или попытка скрыть неудобную информацию может сопровождаться пальцем на губах. Человек в процессе разговора может прикасаться к губам или полностью закрывать их ладонью. Это не всегда может означать только ложь. У данного жеста не одна интерпретация, но при совокупности нескольких иных признаков лжи может иметь свой вес. Изменение голосового диапазона. Когда человек лжет, его голос может звучать иначе, чаще всего более высоким или напряженным. Даже неосознанно он может изменять тембр, чтобы скрыть свою ложь. Когда человек начинает лгать, его голос может стать более высоким, чем обычно. Это изменение происходит неосознанно в ответ на стресс, связанный с риском разоблачения. Высокий тон часто характеризуется напряжением мышц, в частности голосовых связок. В момент, когда человек пытается скрыть правду, его организм может начать вырабатывать адреналин. Это приводит к физическим изменениям, включая изменение интонации и тембра голоса. Такое может быть связано с нервным напряжением, неуверенностью или желанием произвести на слушателя нужное впечатление. Например, вы можете заметить, как ваш друг начинает говорить выше обычного, когда рассказывает о том, почему опоздал. Жесты руками — это наш второй помощник в общении. Вы точно замечали людей, которые помогают словам еще и руками. Жесты, сопровождающие нашу речь, играют важную роль в процессе общения, облегчая задачу как говорящему, так и слушающему. В психологии руки предстают не просто анатомической данностью, а символическим воплощением коммуникативного потенциала человека, способности устанавливать связь с миром и другими людьми. Когда же контакт с миром становится нечестным, руки могут выдавать это. При стрессе человек может начать перебирать руками, теребить кольца, ковырять заусенцы, постукивать пальцами по столу. Руки также могут начинать потеть. Эти движения являются признаком нервозности и дискомфорта. Вероятно, человек переживает, потому что лжет вам. Опытный лжец может знать о таком сигнале лжи и начать скрывать руки. Например, человек может прятать запястья в карманы при обсуждении темы, в которой он соврал. Таким образом, он закрывается от вас и прерывает контакт. Также он не хочет, чтобы вы видели его потные ладошки или как он теребит бумажку в кармане. В противоположность беспокойным движениям, руки лжеца могут внезапно застыть, стать неестественно неподвижными. Человек может пытаться контролировать свои жесты, чтобы не выдать себя, но это может привести к скованности и неестественности движений. Важно обращать внимание на соответствие между словами и жестами. Если человек говорит о чем-то грустном, но его руки активно жестикулируют, это может указывать на то, что он не испытывает тех эмоций, которые описывает. Анализируя язык тела и особенно жесты рук, можно получить ценную информацию о внутреннем состоянии человека и распознать возможные признаки лжи. Однако важно с осторожностью использовать эти знания. У человека могут быть всегда влажные руки. Важно не только то, как мы говорим, но и что мы говорим. Устная речь или общение в социальных сетях. Вербалика включает в себя важные компоненты, по которым можно определить ложь, содержание речи, ее стиль и языковые особенности. Все это составляет важный пласт коммуникации. В общении тоже можно вычленить ложь, даже успешнее, чем при читке языка тела. Избыточные детали или их отсутствие. Лжецы стремятся сделать свою историю более реалистичной, добавляя множество ненужной информации.
Если кто-то начинает подробно рассказывать о том, как он опоздал на встречу, перечисляя все машины на дороге, задумайтесь, зачем это нужно. Какой смысл это несет на самом деле? Это может означать, что человек пытается прикрыть свою ложь. Это желание повысить достоверность лжи фактами, которые невозможно проверить. Или же они просто не имеют смысла в разговоре. Вероятно, перед вами лжец с хорошей фантазией. Противоположным признаком лжи, но более распространенным, является и сухое изложение фактов. Неопытный лжец просто кинет в вас неправду и будет надеяться на вашу веру. Такой человек может придумать первичную легенду, надеясь, что никто не будет его расспрашивать. Такого лжеца легко вывести на чистую воду дополнительными вопросами. Он начнет путаться или говорить противоречия. Невербалика на этом моменте сразу начнет его выдавать. Опытный же обманщик при выборе сухого изложения лжи будет стараться казаться уверенным и настойчиво повторять лишь пару необходимых предложений. Такого человека будет сложнее вывести на чистосердечное признание. Он может начать также уверенно упираться и убеждать вас в своей правде. Но от этого его ложь станет очевиднее. Всегда сравнивайте привычное поведение человека и те слова, которые вызвали подозрение прямо сейчас. Всегда сохраняйте контекст самого человека, которого подозреваете во лжи. Несоответствие эмоций. Если человек говорит о чем-то серьезном или грустном и в то же время выглядит слишком расслабленным или даже веселым, стоит насторожиться. Например, если друг оправдывает опоздание болезнью бабушки, но при этом весь вечер остается радостным. Несовпадение эмоционального и рационального является результатом сильного внутреннего конфликта. От этого человеку проще солгать, чем столкнуть окружающих с правдой и столкнуться с ней самому. Конечно, в такой ситуации не стоит злиться на человека. Каждый по-разному переживает трудности. Стоит присмотреться к привычной реакции человека на неприятности. Затем сравнить ее с той, которая заставила сомневаться в искренности. Ложь в данном случае может быть двух видов. Сокрытие настоящих эмоций по реальной озвученной причине и сокрытие настоящих причин за озвучиванием нереальных фактов. Вернемся к бабушке и рассмотрим эти виды на этом примере. Лгать человек может, потому что испытывает тяжелые эмоции из-за болезни бабушки и скрывает свое состояние. Такие люди могут говорить, что с ними все в порядке, хотя на деле все не так. И второй вариант лжи: бабушка здорова, а друг проспал и совсем и не хочет, чтобы его считали безответственным. Он хочет, чтобы его пожалели и простили за проступок. Иногда люди могут выдавать противоположные эмоции на ожидаемые другими или те, которые общественно приняты. Черный юмор является ярким примером того, как психика справляется с чем-то очень тяжелым для осознания. Вы будете удивлены, но смех на похоронах от близкого родственника не всегда будет являться цинизмом или желанием осквернить усопшего. Психика просто не может справиться с таким потрясением и начинает выдавать другую реакцию. Избегание обманщика ответов на вопрос. Если вы задаете человеку вопросы, и он уклоняется от ответов или начинает говорить о чем-то другом, это может сигнализировать о том, что он не хочет говорить правду. Например, если вы спрашиваете о каком-то конкретном событии, а человек начинает рассказывать о том, как у него прошел день. Это может быть признаком того, что он что-то скрывает. Если беседу уподобить прямой дороге, то уклончивый ответ — это внезапный поворот, попытка свернуть в сторону, лишь бы не столкнуться с необходимостью откровенности. Человек, вероятно, не продумал свою легенду или тема его обмана слишком болезненна. В страхе, что уточняющие вопросы могут его раскрыть, лжец старается отвечать на ту часть вопроса, в которой он уверен, а уверен он в том, о чем не лжет. Подобно испуганному животному, пытающемуся скрыться от охотника, лжец стремится уйти от прямого столкновения с вопросом, потому что ответ на этот вопрос будет равен выстрелу прямо в лоб. Обманщика сразу раскроют. Правда, следите за тем, как задаете вопросы. Они действительно могут быть просто непонятными для собеседника. Уход от лжи посредством изменения темы разговора. Этот признак перекликается с прошлым. После обмана человек может начать менять тему. Будьте внимательны к тому, о чем начинает говорить собеседник после обсуждения сомнительно правдивой темы. Например, друг начинает спрашивать вас о том, как дела на работе, после разговора о причинах его невозможности вернуть вам долг. Ваш друг понимает, что его объяснения звучат неубедительно и опасается, что дальнейшее обсуждение только усилит ваши подозрения. Поэтому он стремится переключить ваше внимание на более приятную и безопасную тему. Он надеется, что вы забудете о долге и не будете копаться в его оправданиях. Смена темы в данном контексте является своего рода дымовой завесой. Она призвана скрыть истинные мотивы и предотвратить разоблачение лжи. Подобно опытному игроку, блефующему в покере, лжец пытается перевести внимание на другую карту, надеясь, что вы не заметите его обмана.
Обманщик, склонный к управлению другими, самый опасный тип лжеца. Такой человек стремится сделать так, чтобы вокруг все было так, как хочет он. Если такой человек захочет вас обмануть, он не будет продумывать свою легенду. Он начнет влиять на вас. Такой человек будет действовать вербально. «Ты что, мне не веришь? После того, что я сделал для тебя?» Лжец будет стараться вызвать у вас чувство вины за недоверие к нему. Вызвать это чувство человек может разным способом. От красочной истории трагичного происшествия до прямого отчитывания вас за высказывание сомнений. Главная цель лжеца-манипулятора, чтобы вы обманули сами себя. Манипулятор пытается переложить ответственность за ситуацию на вас, заставляя чувствовать себя неблагодарным и несправедливым. Как и ложь, манипуляция является нашим желанием защититься от правды или ее последствий. Манипулирование является воздействием на эмоциональную сферу того, кому врут. Такой паттерн поведения может сформироваться уже в детстве. Ярким примером может быть малыш, который истериками выпрашивает сладость у родителей. Если сладость после слез получена, то механизм закрепляется. Всегда оставайтесь со своими эмоциями и не позволяйте обманщику залезть вам в душу. Теперь вы знаете, на что обращать внимание, чтобы выявить ложь. Однако помните, что всегда стоит учитывать индивидуальные особенности каждого человека. Не торопитесь делать выводы, но будьте внимательны к сигналам, которые могут вас насторожить. И помните, доверие — это основа любых отношений. Не судите о человеке как о лжеце, если только один признак совпал с теми, о которых мы поговорили сегодня. Сохраняйте критическое мышление. Оставайтесь с нами, ставьте лайки и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видеоролики. Удачи и до встречи!